Современный дом середины века. Потрясающий вид, чудное освещение. Нравится? Конечно, а тебе? Здесь хорошо. Я очень счастлив. Простите, вас зовут Саймон? Да. Это ты? Мы вместе учились. Это моя жена Робин, а это, прости, не расслышал. Гордон Мозли. Гордо. Гордо? Боже мой, прости, что не узнал. Столько времени прошло. Добро пожаловать, Смайлик Гордо. Откуда он узнал наш адрес? Очень дорогое вино. Надо его отблагодарить. Я считаю, что порой плохое в жизни – подарок свыше. Он странный. Просто проблемы в общении у меня тоже бывает. Гордо, здравствуй. Привет. Некоторые со школы совсем не меняются. Спасибо. Он неадекватен. Думает, мы друзья. Спасибо за ужин. Корм для рыб. Ты считаешь это нормально? Я говорила, что хочу завести рыб. Приходит, когда ты одна. В школе его звали Чудо Гордо. По-моему, он милый и очень щедрый. Вы сейчас говорите об односторонней дружбе. Тебе придется порвать эти отношения. Мне нелегко это говорить. Больше не приходи к нам. Это еще не конец. Саймон, спустя столько лет я хотел забыть прошлое. Что это значит? Без понятия. Это явно что-то значит. Кто здесь? Забыть прошлое спустя столько лет. Что-то серьезное. Что еще такое? Гордо! Что значит забыть прошлое? Все кончено! У Саймона на него целое дело. Думаешь, он тебе врал? Расскажи, что произошло. Это было 25 лет назад. Я тебя совершенно не узнаю. Саймон говорит, новый дом. Саймон говорит, красавица-жена. Саймон говорит. Думаешь, ты покончил с прошлым? Прошлое не покончило с тобой. Подарок.